И если мы начнем петь, то я думаю, начнете уходить зала. Мне, друзья, приятно вот эта обстановка. Сейчас скажу почему. Когда я с семьей прилетел в 2001 году в Америку, в Чикаго, мы оказались примерно, может быть, чуть-чуть больше. Около 100 членов у нас церкви. И тяжело поначалу, скажу откровенно, когда ты с 700 членов церкви приезжаешь в небольшую... Ну, думаю, что-то может быть неправильно в маленькой церкви. Как-то хотелось такой торжественный, чтобы был подход, людей больше, оркестры, хорат. Но со временем я понял, что очень много плюсов в маленькой церкви. То, что мы знаем друг друга, то, что мы, ну, вникаем в нужды друг друга больше. Можем после служения долго-долго общаться. Можем вечерю любви делать, которым мы нуждаемся, для того, чтобы знать, кто в чем нуждается по-особенному. Поэтому пусть Бог благословит и вас, чтобы пускай немного, как Слово Божие говорит, и вас двое или трое, но собраны с одной целью, чтобы прославить Господа, делать это. И мы еще исполним деньги. гимн. I'm <laughs> Yeah. she yeah